Тестируем музыку на мотоцикле, 2 динамика. Это будет очень теплый день, и ты не забываешь, что я с тобой. Я крию счастье, но ты не смотри, оно с тобой связано. Глаза мои завязаны, но я все вижу. Тут уже будет такой перегруз, что динамики просто не выдерживают. Потому что на фотоаппарате красная зона уже. Как во двор зашел, уже начала красную зону показывать. Перегрузы. Когда переехал, не помню. Наверное, был я бухой.